Святые дни, мы ждем все волшебства. Я желаю вам, чтоб ночью этой зажглась звезда Христова Рождества над вашим домом и над всей планетой. Звезду увидев на востоке, пустились три царя в дорогу. Подарками набиты их тюки, верблюды встали у реки. Ведь тьма такая, не видать низги. И напоив всех кораблей пустыни, насытившись слегка, зашла опять великая звезда. И подошли они к пещере, в которую не входили даже звери. Младенец там лежал новорожден, и Божьим светом был его наполнен взор. И поклонились странники тогда, вручили все дары они сполна, после чего возрадовалось небо, и утешением наполнились сердца. Ведь тот младенец был главнее царя,